Так, здравствуйте, друзья. Вот у нас начался третий день работы. Вот у нас что сейчас получается уже. Вот такое вот дело. Сейчас покажу инструментом, каким мы работаем. Вот уже дверца на печку есть. Мясо будем жарить. Сегодня будем уже вторую дверцу устанавливать. Вот хочу показать вам инструмент, которым мы работаем. Вот это все, что нам надо для работы. А еще болгарка есть. У нас еще две кисточки есть с губкой. Ну да, я вам показал. Две кисточки, да. Вот. Вот такое вот у нас выходит строение. Вот печка. Вот в этом месте будет идти дымоход. Да? Дядя Федя он песок носит, замешивать собирается. Чуть-чуть поработать. Скажи привет. Всем привет. Ну, потом по ходу будем к вечеру еще, что за день сделаем, сниму, покажу. Сейчас пока так. Не особо быстро идет, но потому что нужно аккуратно. Все по уровню. Здесь еще стенка будет на всю длину с такого же кирпича. Вот. Так что так вот. Так что вам еще, ну потом загружу, пишите, что еще показать. В этом году, может быть, будем строить дом с нуля. Еще буду записывать и показывать. По строительству работаем уже 15 лет в отделке. Ну все, вечером еще покажу.